Поем песни. Говорят, мы ветки буки, как выносит на земле, дарит, что ли, каждый в руки, богатые говорят. А давай лучше будет желтый костюм, а? Давай только так сделаем. Давай так сделаем. Просто в камеру светит. Давай сначала начнем. Я пропустила. Сначала. Давай сначала начнем. Я пропустил. Подпевай тогда сразу. Погадать на короля, погадать на короля, завтра дальняя дорога, погадать королю. У него деньжонок много, а я деньги люблю. Люблю люлю. А я денежки люблю. Ой, люлю, эх, мам. Королева карта бита, дикий весел отряд. Дело будет шито-крыто, карты правду говорят. Завтра грабим короля. Завтра грабим короля. Давай еще. Какую? Любую. Тоже из бременских музыкантов? Ну да. Давай про разбойников и как они насиделись. Ну не подходи, ну не подходи. Да, пиф-паф, да? Да. Мы погонники, погонники, погонники. Пиф-паф, мы погонники, погонники, погонники. Пиф-паф, мы погонники, погонники, погонники. Я лучше сделаю костюм. Как у них тоже. Вот так. Готов? Сейчас. Куда сейчас? Куда ты себе сейчас? Я хочу гармошку. Как там? Жаль, как известно, мы народ горячий и не выносим нежности телячьи. Но любим мы зато телячьи души. Любим бить людей, любим бить людей, любим бить людей и бить поглуши.
сразу ахнет, и для кого-то жареным запахнет. А кое-что за пазухой мы держим. К нам не подходи, к нам не подходи, к нам не подходи, а то зарежем. Мы разбойники, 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 пиф-паф, И мы погоники, погоники, погоники. Всё, Кость, Давай еще третью песню. Там вот. Там это. Ну как там? Не даем мы по-другому жить. Ну там. По-другому жить. Там по краю жить. Помнишь ту песню третью? ходим мы по краю. Да, ходим мы по краю. Родному. Одному, да, я все забыл, потому что давно не пил. Потому что надо чаще пить, чем-то не поем. Сосед, правда, наверное, не больно рад будет. Вообще вот так. Как будто бы у нас свет, как будто бы Как дома. будто бы разгорелся костер у нас. Нет, давай как будто бы мы зажгли свечку, как будто бы давай. Давай. Вот сидим, поем, напеваем себе. Песенки. Только давай я в пустом месте буду сидеть, а? И никто не сидит. Давай. А то у меня нет где сесть. Ну, да, тебе не сесть. Я дверь закрою дверь. Ладно, сейчас. Ты готов петь? Пить готов, конечно. Пусть нету Николая, не дорога, зато не платят королю налоги. Работники ножей топора, романтики с большой дороги. Не желаем жить, по-другому не желаем жить, по-другому ходим мы по краю, ходим мы по краю родному. Давайте пить. Мы Ничего на свете. бродим от утра до утра. Там еще Чужие сапоги натерли ноги работникам ножей топора, романтикам с большой дороги. Прохожих ищем с ночи до утра. Но отчего не любят недотроги работников ножей топора, романтиков с большой дороги. Давай еще раз припев. Не желаем Нет, давай все. по-другому Все, папа. не желаем Киевские музыканты номер по-другому. номер 4. Ты как там? Ну как там? Киевские музыканты. Дуба 4. Ой. Так, забыл? Слова ты какие помнишь? Ну там. Наш ковер, цветочная поляна. Ну да, только это не начало. А я хочу сначала. Ты помнишь, что было начало? Называется она, Кость, песня друзей. Да. Тут какие-то эти аккорды, по-моему. Ну, вот так попробуем на этих.
белу свету. Те, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Смех и радость мы приносим нам дворцов заманчивые слоги не заменят никогда свободы, не заменят никогда свободы. Наши цветочные поля, наши звезды, сосны, великаны, наши стены ты не управляешь, наша крыша, небо голубое, наше счастье жить такой судьбою, наше счастье жить такой судьбою. Почти попали. Так, че, какую мы что-то помним? Растини, гармошка! Ой, Кость. У нас с тобой есть. Мы ее плохо, чтобы мы ее поем, все никак не отрепетируем. Я уже отрепетировал. Это понятно, а папа на гитаре никак. Самоцветный злодей — это сказочный злодей. Вот. Ой, только я забыл начало. А вот мне начало, я помню. Гармошка. Растяни. Тональность найдем. Растяни, гармошка. Я была на ночевой, я летала в небе над самой. Давай, начало. Да, Палыч, Костя. Растяни, Миха, гармошка. Сейчас вспомню. Шальной стороной увязался счет за мной. Думал о мужчине, а что за чертовщина? Повернула я домой, снова черт идет за мной. Плюнула на плешину и послала крышу. Самый вредный и сказочный злодей. Очень вредный, вкусный, жаль, что он невкусный. Растяни, Миха, гармошка, давай, давай, давай.
играть, а папа долго это не умеет. Так, погоди, сейчас мы еще заключительную нашу концерт с тобой споем. У нас с тобой сегодня песни у костра в исполнении самоизолированных. Давай, как будто бы наш костер разгорелся. Разгорелся наш костер. Разгорелся наш костер. Ну такие крупные искры. Хуже не бывает. Ха-ха. Ура! Так, Кость, что у нас красивая какая-то песня есть? Вы пели? Таня? Не хочу. По расчету? Ну, это ста не надо, это женская песня. Вот, давай вот это с тобой учить песню. Какой? Я водяной, да? Я водяной. Никто не трогается со мной. А, ты хочешь из бременских музыкантов, да? Там вот такая еще была. Весь мир у нас в руках, мы звезды континентов, разбили в пух и прах проклятых конкурентов. Потом заехали на час. Привет, бонжур, Ну как там? Без слова, ладно, это потом ну-ка все вместе уши развести. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши. Иду, а раскроем рот, как все от счастья плачут, и знаем наперед, не может быть иначе. Мы туда ехали на час. Привет, бонжур, hello. Сложный аккорд сейчас будет. Я не буду петь, потому что это не... Это играть сложно, петь не сложно. Ну-ка все вместе. Уши развесьте. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши. Таким певцам почет, повсюду обеспечен, и в золото течет, рекой нам навстречу. Мы к вам заехали на час. Привет, бонжур, hello. Так скорее любите нас. Вроде луна. Все, песня. Там вроде луна белая. Сейчас пойдем на балкон смотреть с тобой. Не знаю, какой же. Уши развесьте. Уши по-хорошему хлопайте в ладоши. Все, Кость, время чистить зубы, спать. А сыщик? Концерт окончен. Сыщик еще петь. А как там начинается про сыщика? Ты помнишь? В аккордах посмотри. Ну ты умный какой. В Так, аккордах. как мне? Глаз как у собаки? А нюх как у собаки, глаз как у орла, да? Да. Да. Там начинается, да? Я гениальный сыщик. Попробуй. Я не знаю, я ее не играл ни разу. Ого, тут какие-то эти сложные аккорды, Костя. Месяц. Папа, такой толстый месяц. Толстый месяц. А давай лучше про месяц споем песню, Костя. Нет. Про сыщика я тебе тут, дружок, не сыграю, чувствую. На другую какую-нибудь песенку. Значит, подожди, попробуем.
Гениальный сыщик. Щик! Я гениальный сыщик! Мне Тише. Оу, е. Я гениальный сыщик. Мне помощь не нужна. Найду я даже прыщик на теле у слона. Как лев, сажаюсь в драке, кружусь я, как пчела. А как у собаки, а глаз, как у орла. Как у орла. Сложно, Костя, сложно. какая здесь Оу, щик? е. Ты моей железной боец, как огня. И в общем бесполезно скрываться от меня. Проворнее макаки. Как там? Windows левее осла. А нюх, как у собаки, а глаз, как у орла. Глаз, как у орла. Глаз, как у орла. Глаз. Как ты прям чуть-чуть мимо, ладно. Ну, неплохо, давай. Давай теперь про Медиумова. Водяной, у тебя есть? Никто не поговорит со мной. Так, пока еще про разбойников есть. Костер мы, пожалуй, бедем. Папа, Давай красный включай. Почему? Что-то белый у меня уже глазки устали. Сейчас. Сейчас к нам с тобой уже соседи скоро придут. Почему? Потому что уже засыпать некоторым товарищам пора. Окей. Так. Я водяной, поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пьянки и лягушки. Фу, какая гадость. Эх, жизнь моя жестянка, а ну ее в болото. Живу я как поганка. Как мухомор. Да, не помню, ДМ6, как его играть. А это просто же. А мне летать. А мы не летаем. А мне летать. А мне летать. Охота. Я водяной. Никто не водится со мной. Ну что с таким водиться? Внутри меня водиться противно. Он кто не пьет? Моя жестянка.